Что будешь делать, отец? Теперь тебе не спрятаться за спиной Афины. Афина мертва. Из-за гнева, что сжигает тебя, Кратос. Что еще ты сокрушишь? Длани смерти не страшны мне. Вещи и сестры мне не помеха. А ты не доживешь до заката солнца. И месть моя свершится. Дерзкий мальчишка, моему терпению пришел конец. Мы оба пойдем. Промедление Зевсу на руку. Ради гибели Зевса ты спасла от смерти меня. Я спасла тебя ради титанов. Не отнимай мое право мстить. Будь внимателен, Кратос. Ты был пешкой богов. Вот и все. Зевс теперь не твоя печаль. Это наш бой, не твой. Эя! Я жил как воин. Я умер. Как бог. Я принес величайшую жертву. Боги не дали мне свободы. Я сокрушу Олимп. Я отомщу богам. Свел со мной счеты, Зевс. Врата Маида не удержать меня! Смерть не преграда тому, у кого есть цель, Кратос. Афина? Я скучала, спартанец. Я пожертвовала собой ради Зевса и обрела новую сущность. Ты по-прежнему богиня Олимпа. Иногда не стоит верить своим глазам. Так же, как и богам Олимпа. Возможно. Но не забывай. Я погибла от твоего меча. Я хотел убить Зевса. Говори, что тебе нужно. Ты развязал жестокую войну за Олимп. Из-за нее страдают смертные. Пусть страдают. Я все равно расправлюсь с Зевсом. Зевса не победит так же легко, как Ареса. Чтобы убить главного из богов, ты должен найти источник его силы. Это пламя Олимпа. Ты пожертвовала собой, чтобы спасти Зевса, а теперь хочешь его смерти.
Объясни, в чем причина? Я была слепа, а теперь вижу правду. Может быть, это вернет мне твое доверие? Это клинки изгнанника. Они укажут тебе дорогу к пламени Олимпа. Помни, пока миром правит Зевс, для человечества нет надежды. Уничтожь пламя Кратос, и тогда Олимп будет разрушен до основания. Изгнанника помогут тебе, Кратос. Они призовут души покинутых тобой братьев и Спарты. Thank you.
Я уже довольно страдал, спартанец. Аид, он обрек меня на вечные муки. Всю эту мою тюрьму. Но теперь пришел ты. Ты можешь освободить меня. У меня остался лишь мой лук. Прошу, освободи меня.
и он твой. Огонь! Он совсем близко! Потуши огонь! Спаси меня от пламени! Огненные стрелы расчистят твой путь.